Сложно в нашей республике найти человека, который хотя бы раз в жизни не ходил в поход, не поднимался в горы и не мечтал преодолеть горную реку. А между тем это официальный вид спорта, где можно стать чемпионом России и даже мира. Однако кому-то может показаться, что туризм – это неспешные походы по лесам, посещение исторических мест, новых точек на карте или даже просто отдых на берегу реки. Конечно, туризм для каждого свой. Но все-таки прогулка, к примеру, с местности Кулаты до Табагинского мыса, так и останется всего лишь прогулкой, хотя расстояние между этими точками около 14 километров, а путь предполагает спуски и подъемы. Словом, вы уже поняли, что спортивный туризм – это обязательно преодоление каких-то трудностей. Есть прогулка – это то, что умещается в рамках одного дня. То есть, если вы утром вышли, вечером пришли, это прогулка, это не поход. Есть поход выходного дня. Это, то есть, поход он предполагает хотя бы одну ночевку, то есть минимум 2 дня. Поход выходного дня, он идет до степенной. То есть, если он не отвечает требованиям степенного похода, это поход выходного дня. Далее идут докатегорийные походы, это степенные, 1, 2, 3, но это больше относится к детско-юношескому туризму. То есть можно участвовать в соревнованиях детям, юношам, получать разряды. Но взрослым тоже даем подтверждение, что они прошли. И категорийные походы с 1 по 6 категорию. Это уже взрослые, они также участвуют, могут в региональных, в российских соревнованиях, в зависимости от ранга, уже тоже там получают разряды и звания. Но давайте разъясним, что же такое степенные походы и при чем здесь степи. Оказывается, такие походы вовсе не связаны со степями. Это спортивные походы, принятые в системе детско-юношеского туризма. Как правило, они небольшие по продолжительности и проходят недалеко от города. Категорийные походы больше касаются взрослых, и справка о категории маршрута необходима туристу хотя бы для того, чтобы отправиться в новое путешествие, более сложное по категории, куда без нужного документа могут и не взять. У самого Анатолия за плечами множество категорийных походов и 2-й спортивный разряд. А вступил он на путь туризма лет 8 назад как раз-таки с обычной прогулки Кулаты-Табагинский мыс. Этот трип стал стартом в его новом увлечении. С тех пор молодой человек постоянно в движении. Обошел весь Тампонский район, Нерюнгринский, Алданский, но в его сердце навсегда осталась Мома. Причем рубец настолько глубокий, что теперь Анатолий водит туда туристические группы. Но спортивный туризм не просто наслаждение красотой природы и активный отдых. Надо уметь преодолевать непростые дистанции и при этом быть лучше своих соперников. Категорийные маршруты пешеходные, они начинаются от 100 километров. 1 категория 100, 2 120, 3 140 и так далее. То есть, если вы планируете маршрут 1 категории сложности, вам нужно пройти не менее 100 километров. Предварительно обязательно зарегистрироваться в маршрутной комиссии, чтобы вас выпустили, после сдать отчет. Фору многим туристам Якутии и России в целом может дать и сам председатель маршрутной категорийной комиссии, турист-экстремал, аксакал якутского туризма Георгий Ципандин, который уже более 40 лет ходит в походы. И, кстати, его первое путешествие состоялось ровно 4,5 десятка лет назад, в эти дни в конце сентября. В 1980 году, в год Олимпиады Московской, мы тоже захотели что-то совершить такое. Люди в космос летали, до полюса ходили, и Олимпиада, да. Мы студентами, медиками тоже хотели что-то совершить такое. И решили идти до Омикона пешком. По Амге шли по берегу и думали, как переправиться через Амгу, через Алдан. И тут как раз на нас идет моторная лодка. Дело было вечером, солнце сзади. Они видят нас как 2 каких-то темных предмета живых. Они подумали, что мы медведи, и решили поохотиться на нас.
Регалий у Георгия Ионовича множество, но главная стезя его жизни – это спасение людей. Он хирург-травматолог Центра экстренной медицинской помощи. Работа важная, но тяжелая, поэтому как только находится свободное время, отправляется в поход. И вот уже 45 лет и зимой, и летом он взбирается в горы, плывет по рекам, идет по болотам родной Якутии. Был он много где. А в этом году Георгий Ионович побывал в Хабаровском крае в путешествии, так сказать, по зову фамилии. Мысль посетить речку Ципанду и Ципандинские пещеры витала у туриста уже давно. Вместе с братьями Петром, Николаем и Гаврилом Ципандинами вынашивали идеи, строили маршруты, рассчитывали время. И, наконец, минувшей весной сначала на машинах из Якутска через Амгу, а далее по воде по реке Мая добрались до точки назначения. Продвигаемся вглубь пещеры. Тут начинается такая красота. Сталагмиты, сталактиты в виде инея. Пещера, носящая имя Ципандина, названа от имени небольшого селения Ципанда, расположенного рядом с пещерой. В свою очередь, Ципанда носит имя Григория Ципандина, русского казака, положившего начало селению, который, видимо, был либо предком нашего героя, либо однофамильцем. Однако официальное название пещеры – Абагыдже. Именно так оно зарегистрировано в каталоге пещер и опубликовано в атласе Российской Федерации. А в переводе с якутского означает «жилище черта». Ведь когда-то вход в пещеру был хорошо виден издалека, с реки, и путник мог видеть дымок, поднимавшийся к небу тонкой струйкой. Казалось, будто из невидимой трубы идет дым. Местные говорили: «Черт печку топит», а на самом деле из пещеры выходил пар. Пещера представляет собой углубление в земле. Основной зал с несколькими помещениями, где водятся летучие мыши, куда не пробивается дневной свет. Многие затоплены водой, а другие приходилось прорубать пешней ото льда. Во время экспедиции Ципандины вместе с оператором НВК «Саха» Андреем Рукавишниковым по просьбе Института мерзлотоведения произвели замеры температуры в пещере и размеров зала, сделали описание и сняли все на видео. Начало зала 3,70. А первым посетителем чертова жилища стал священник Усмайской Матфеевской церкви отец Василий. Случилось это в 1893 году. В 20 веке в пещере побывали дважды. В 1903 году по предложению иркутского военного генерал-губернатора была организована научно-изыскательная экспедиция под руководством горного инженера Попова. Однако в классификацию пещер Российской Федерации параметры пещеры Абагыдже были внесены только в 70-е годы после исследовательской работы владивостокских ученых. Согласно этим данным, протяженность чертова жилища 1500 метров, а глубина 16 метров. Нам удалось где-то около, из этих 1,5 километров, где-то около 300 метров пройти только. А так как уровень воды большой, мы далеко не проникли. Но мы надеемся, что когда-то изучим, дойдем до конца.
Удивительная пещера, чего даже инженер Попов в своем официальном отчете не мог скрыть своего восхищения. И в тексте документа остались несвойственные официальному стилю слова. Белоснежные цветы из кристаллов, текущие камни, холодная красота ледяных звезд. А недалеко от пещеры, совершенно одна, проживает не менее удивительная женщина, кадровая охотница Тамара Дечковская, которая охотится с 12 лет. Она из Татинского улуса, сама Саха. Она с отцом поехали туда, на север Хабаровского края, Аим, поселок. Там она замуж вышла за охотника, и они поехали вот уже в Супанду. Ей сейчас 86 лет, она до сих пор действующий кадровый охотник. В прошлый сезон она добыла 40 соболей. Ежегодно она охотится совершенно на медведей, не боится одна. У нее 6 детей, но они все разъехались, кто в Хабаровске, кто в Иркутске, кто в Нелькане, кто где. Они зовут маму с собой, она отказывается. Фильм Андрея Рукавишникова об этой женщине и уникальной экспедиции смотрите на телеканале Якутия-24 и НВК «Саха». Фотографируйте, не жалейте плетки. Да вон, вот, да. Убери, а то... Летучая мышь висит. Поход – это путешествие, в котором ты каждый раз открываешь для себя что-то новое, выходишь на другой уровень. Если сегодня ты прошел более 100 километров в сапогах-болотниках по горным речкам, легко сносящие тебя, то в следующий раз тебе могут пригодиться ледорубы и кошки. Ведь поход для туриста – это не просто деревья, широкие тропы и небольшие водопады. Это курумник, снег, лед и ветер. Именно так выглядит походное лето в Якутии на высоте около 3000 метров. Во многих регионах России есть свои знаки для восходителей. Вот. И такой же знак нами был нынче весной придуман в нашей Федерации спортивного туризма. Вот. Соответственно, мы будем сейчас уже вручать такие знаки. Он называется «Барс Якутии», вот, за 5 восхождений на самые высокие вершины Якутии. Это гора Победа, гора Мусхая, Палатка, Чен и еще Берил. Действительно, в спортивном туризме, а точнее в альпинизме, есть своя высшая лига – снежные барсы России. Это не просто титул, а признание исключительного мастерства и отваги тех, кто смог преодолеть все испытания на пути к покорению 10 самых сложных вершин – Эльбрус, Дыхтау, Коштантау, Пик Пушкина, Межирги, Джангитау, Шхара, Казбек, Ключевская сопка и Белуха. По этой аналогии в Якутии теперь будет свой собственный барс. Если собрать 5 жетонов горных вершин, входящих в норматив барса Якутии, можно получить почетный знак республики. Помимо знака еще утвердили 8 жетонов для восходителей. Помимо вот этих 5 названных вершин, еще Афродита, Кулаковского и Николаева. Ну вот последние, вот они самые такие, новые, скажем так, вершины, которые нашим вот удалось подняться. И их сейчас будут наносить на карты. У самого Славы в копилке восхождений гора Мусхая, Берил и Палатка. Получается, до почетного знака ему остается покорить горы Чен и Победа. А самый первый поход Славы был связан вовсе не с горами. Я лично начинал с того, что пошел переводчиком к журналистам. Приезжала такая группа журналистов из Англии, из Канады. Вот, они интересовались маршрутом Кейт Марсден. Вот, помните, это была сестра милосердия. Вот, они решили пройти по ее маршруту. Вот, дело было в марте, конец марта. Вот, но и требовался им переводчик, скажем так, с навыками ходить на лыжах.
Вот. Ну и так как я занимался и лыжами, и бегом там в университете, и сказали, ну ладно, ты будешь как бы этим ихним переводчиком, там плюс сопровождающий. Кстати, Вячеслав Местников – один из немногих в якутском туризме, кто может смело повести с собой иностранную группу. Ведь он в совершенстве владеет английским языком, чему поспособствовало обучение в Великобритании. Так, в 2012 году Слава сопровождал Тома Харди, снимавшего документалку для Discovery. Было и множество других не таких известных иностранных туристов. Но вернемся к знакам. В спортивном туризме существует еще и другой почетный знак – турист России. Этот знак туриста разработан Федерацией спортивного туризма России, и у него есть определенные требования. То есть за год человек должен пройти, то есть несколько направлений, то есть человек может пройти, если он пешком, он может пройти, например, 75 километров за сезон, за год он должен пройти это расстояние. Если на велосипеде, то 150 километров, на воде, на лодочке 100 километров. И, соответственно, подтвердить это у нас базовые обосновывающие документы, это либо походные отчеты, либо маршрутные книжки, либо справки о прохождении, защите прохождения маршрута. На сегодняшний день среди туристов-якутян, награжденных почетным знаком «Турист России», насчитывается 46 человек. А в этом году Ольга Жданова заказала 86 знаков, но она боится, что их не хватит. Так что Якутия – это не просто туристически привлекательный регион, в нем проживают туристы. 2 года назад, ну уже будем говорить, что 2 года назад, мы первый раз в жизни провели ночную ленскую гонку. Она никаким образом под канон спортивного туризма не относится. Мы собрали там всех водников, которые гребут веслами. Буквально от лодочки, от охотничьей лодочки, от САПа до огромного катамарана «Шестерки». Мы посчитали, что все туристы-водники едины. И на самом деле это дало огромный толчок к тому, что спустя буквально 2 года, в этом году, мы провели уже по канонам спортивного туризма. Раньше все состязания на воде проводились в Нерингринском районе, однако там реки пошустрее и категория посложнее. Зато в Якутске на чемпионате участников было в разы больше. Приняло участие около 75 человек. Это много для соревнований такого уровня. Проходил чемпионат в субботу города Якутска, и в воскресенье республиканские соревнования проходили. Следует отметить, что соревнования на воде прошли после продолжительного перерыва длиной в 20 лет. Состязания проходили на байдарках, пакрафтах, катамаранах и новой водной дисциплине саббординге, в котором приняла участие и я, а также мой коллега, ведущий телеканала «Якутия-24» Павел Танин. Первыми на старт вышли саббордеры – 5 мужчин и 14 женщин. Я шла под номером 39. Задача атлетов заключалась в прохождении 12 ворот, установленных над водой, максимально не задев вешки ни телом, ни веслом, ни сапом. Ну, штрафы – это у одиночек будет касание, либо не проход в воротах. Это касание будет 5 баллов, а не проход – это будет 50. У двоек будет прохождение и не проход, и то же самое касание. То есть, если ты проходишь и касаешься там бортом, веслом, телом какую-то одну из вешек, неограниченное количество раз при прохождении одних ворот, то это будет 5 баллов. И если только будет прохождение двойки и отсекает одного, это будет 20 баллов. А если ты проходишь, вернее, не проходишь полностью, то это будет 50. На первый взгляд кажется идти просто, но это не так. Причем против течения двигаться было легче, ведь после разворота река сама несла тебя к финишу, поэтому действовать надо было очень быстро. Ну, я финишировала. Что-то оказалось гораздо сложнее, чем это было на официальной тренировке. Мой коллега Павел Танин стартанул крайне драматично, открыв купальный сезон.
чтобы время сэкономить, утром было принято решение, что я все равно вчера на тренировке только пятки мочил, поэтому гидрач мне не нужен, гидрокостюм имеется в виду. Потеряв драгоценное время, из 5 мужчин-саббордеров Павел пришел 5-м. Но взял реванш на следующий день на чемпионате республики, пройдя дистанцию, которую, к слову, удлинили, со временем 5:44 и стал чемпионом республики. А среди женщин отличилась Ангелина Трифонова, представительница яхт-клуба «15-летний капитан». Ангелина занимается в нем с детства, она опытная участница и победительница соревнований на воде, а также обладательница медали за спасение утопающих. Да, я ожидала этого, но, по сути, после прохождения дистанции я все-таки думала, 3-е место точно. У меня САБы уже 3 года. Я также посещаю яхт-клуб «15-летний капитан» уже более 6 лет. И опыт на воде у меня большой. Ангелине 18 лет, и она, пожалуй, была самой юной участницей Лиги воды. А вот самым старшим спортсменом по праву можно назвать Артура Корякина. Ему 78 лет, и 20 из них он увлечен водным туризмом. А на этих двухдневных соревнованиях принял участие в 2 категориях – байдарка-одиночка и байдарка-двойка. В обеих в призовых местах. Очень интересная дистанция. И, оказывается, течение довольно-таки сильное. В ворота попасть, сложно вообще, да. Не все наверняка попали. Даже некоторые упали в воду. Но я прошел, мне кажется, я не задел даже ничего, хорошо. Все победители получили спортивные разряды. Все, кроме саббордеров. Дело в том, что, к сожалению, сабборд, такой вид судна, он не входит в спортивный туризм, поэтому мы сразу предупредили спортсменов, и, к сожалению, да, мы присвоить разряды саббордистам не можем. Но у нас очень так получилось, что около 42 человек получат спортивные разряды. Это очень большое количество. Я была сама удивлена, потому что предполагалось, что будут у нас определенные какие-то лидеры, а оказалось, что нет. В разных видах у нас победили разные люди. Людмила не просто организатор подобных соревнований, она судья всех водных состязаний в Якутии. А в мир туризма пришла еще в детстве. Отлично помнит себя 5-летней с маленьким рюкзачком за спиной. Туризмом я начала заниматься с детства, потому что меня водили мои родители. То есть я себя помню с 5 лет. Мы ходили с палатками, палатки тогда были брезентовые. У меня даже был свой маленький рюкзачок, есть фотографии. И с тех пор, наверное, мне это дело нравится. У меня есть катамаран-двойка спортивный, а также у меня есть 2 покрафта, один для бурноводинга и один для более спокойной воды. Для более таких по реке Лена можно ходить, по реке Синяя, по Амге. Туристом-водником себя считает и Ольга Жданова. Начиналось все с того, что мы просто-напросто ездили на лодке знакомого на острова. Потом как-то захотелось больше, и в складчину просто купили катамаран 4. И получилось так, что, катаясь на Лене, в какой-то момент мы решили сходить на Синюю. И после похода на Синюю это как-то так нас увлекло и пошло дальше. То есть потом пошла Амга, потом захотелось адреналина, мы пошли на Восточную Хандыгу. А Восточная Хандыга – это категорийная река. Далее была Катунь, которая, вы удивитесь, оказалась подготовкой к другому более серьезному водному испытанию – к сплаву по Большому Немныру, что в Нерюнгринском районе. К слову о Катуне, тут следует отметить, что Ольга входила в единственный женский экипаж, проходящий по этой Алтайской реке. Якутия – это не только водные и пешие походы, это и велотрипы, и парусный спорт, и спелеотуризм. Ольга Жданова душой и сердцем болеет за каждого туриста, призывает объединяться, ведь в единении наша сила, крепость и безопасность прохождения маршрутов. Вот все мы видим надписи «Здесь был Вася» где-нибудь на столбах, да, на скалах.
Пришел куда-то человек, залез и оставил свою памятку. Здесь был я, вот он я. А ведь можно было бы прийти домой и написать походный отчет, какими тропами он шел, какие препятствия он преодолевал, и оставить этот след для того, чтобы спустя 10, 20, 30 лет воспользовались другие люди. Потому что, когда турист планирует маршрут, он собирает информацию по крупицам. И бывает, что помогают отчеты даже 60-х годов. Поэтому оставлять такие следы гораздо важнее. А посмотреть свежие следы отчеты можно будет уже в конце года на традиционной встрече всех туристов республики, где кульминацией обязательно станет награждение знаком «Турист России» и новым знаком «Барс Якутии». Ну а интригой походного сезона будет момент, когда организаторы озвучат рейтинг сильнейших туристов республики – ТОП-30. Так что в декабре мы узнаем эту счастливую тридцатку. Может быть, в этом списке вы?